Слава Иисусу Христу, дорогая церковь, слава, слава Господу! Слава. Благословенный день сегодня мы собрались с вами, знаете, как вот брат сказал в церкви живого Бога. Меня эти слова тоже так вдохновляют. Я хотел, когда вы, ну, выйти уже, я уже эти слова тоже подготовил. Саша, когда их сказал, я такой понял: мы в одном духе, слава Иисусу Христу! Проповедь благословенная. И знаете, с проповеди я тоже взял. Очень важную одну такую деталь. Вот брат он говорил, как практически мы должны любить. Это от нас зависит. Я вспомнил местописание, где написано ⁇ достигайте любви ⁇ Достигайте. То есть это зависит от нас. Достижение вот этой любви к ближнему, когда мы проявляем ее, когда мы поступаем так, как угодно Богу, это зависит от нас. В этом большое для нас благословение, жить Божьей жизнью. И настало время э, с вами пожертвований. И я бы хотел бы зачитать э, притчи третью главу. 9 стиха чти господа от имения твоего и от начатка у всех прибытков твои и наполнятся житницы твои до избытка и точила твои будут переливаться новым вином знаете братья и сестры я бы хотел бы чтобы вы обратили внимание на то как здесь написано чти господа от начатков от начатков прибытия твоего, прибытков твоих. Когда нас Бог благословляет, когда Господь дает нам с вами возможность заработать, когда дает нам э, возможность, Господь, иметь какие-то благословения и финансовые, также и, может быть, кому-то Он дает возможность хорошую работу, хорошую машину, или Он дает нам хорошее жилье. Э, как мы с вами чтим Бога? Осознаем ли мы, что все это дал нам Господь? Если мы с вами поймем, что это все нам дал Бог по своей милости, мы будем его чтить от начатков имения своего. Когда мы что-то получили, мы приходим в Дом Божий и мы с благодарным сердцем приносим Богу. И знаете, Бог Он смотрит, как мы кладем в сокровищницу. Мне нравится, о, я сегодня сказал, о богатой вдове такие слова. Не о бедной вдове, мы в основном знаем эту историю да, о бедной вдове, но я назвал ее богатой вдовой. Она действительно богатая. Она богатая э, щедрым сердцем к Богу. Она любила Бога. Да, она не имела много возможностей, но по своей возможности она принесла все. Она почтила Бога своим, своей любовью в том малом, но Господь на это обратил внимание. И посмотрите, как он сказал. Он говорит, она больше положила, чем все, кто ложили от своего избытка. Вы видите, как Бог оценивает? Он оценивает не то, сколько мы приносим, хотя это тоже очень важно, сколько мы приносим, потому что мы можем с вами заработать много, а принести мало знаете, или для Бога просто пожалеть. Но для Бога не нужно жалеть. Если вы поймете, что все, что в вашей жизни это дает Господь, ваше сердце будет всегда к Нему благодарным. Я сегодня читал 103-й псалом, мне так понравилось. Там Такая важная была деталь, что Бог, Он как э, скотов и земных обычных там зверей, Он для них все производит, чтобы у них была пища. И там сразу написано и людей, Он также же само благословляет и людей. И я для себя понял, что все, что в моей жизни есть, это все от Бога. Поэтому я, братья и сестры, призываю нас быть богатыми вдовами, знаете, именно богатыми, с богатыми сердцами, с благодарными сердцами. Э, возможности у нас разные. То есть, может кто-то, может больше, может кто-то меньше, но это все не так важно. Важно то, как мы с каким сердцем понимаем ли мы все, что дает нам Бог, и почитаем ли мы его от начатков своего имени. Не потом, знаете, когда уже ты все сделал, ты получил, допустим, зарплату, или тебя Бог благословил, и ты все сделал, ты все вопросы порешал, ты пошел, все моменты решил которые тебе нужно, но впоследствии ты пришел в Дом Божий, и только тогда ты вспоминаешь о Боге. Я считаю, это неправильно. Правильно в самом начале, когда Бог уже тебя благословил, поблагодарить его, сказать, отец, я благодарю, что ты дал мне, ты благословил меня, и я хочу тебя почтить. Вот если с самого начала вот этот начаток в нашем сердце будет, Тогда у нас в жизни будут благодарные сердца, и я верю, что в нашей жизни будет очень много плодов во славу нашего Господа Иисуса Христа. Давайте встанем, помолимся и поблагодарим нашего Господа. Великий наш Господь, мы благодарны Боже, что Ты нам дал сегодня этот прекрасный день. Мы благодарны Боже, что Ты нас благословляешь, Господь. Ты нам, Боже, все даешь, Отец. И как говорит Давид в псалмах Боже, что Господи, все это дал Ты. Что я могу Тебе, Господь, дать? И мы благодарны, Боже, что Ты нам все это даешь. И мы приходим к Тебе, Боже, почтить Тебя, Отец. Мы сознаем и понимаем, что в нашей жизни Ты Господь, Ты наш пастырь, Ты печешься о нас, Боже. И мы хотим, чтобы в Твоем доме всегда было, Боже, изобилие и достаток, чтобы прославлялось Твое имя, Боже, чтобы служение, Господь, оно распространялось, Боже. Спасибо Тебе, что у нас живая церковь, спасибо Тебе, что у нас братья и сестры, которые служат, которые любят, которые, Боже, Учатся, меняются. Благослови, Боже, эти финансы, отец, которые сегодня мы принесли, Боже, и пусть это будет во славу Твоего Святого имени, во имя Иисуса Христа, Аминь.